Чистка стекла камина золой — простой и эффективный способ. Со временем стекло камина покрывается копотью и налетом, ухудшая обзор пламени. Один из самых простых и экологичных способов очистки — использование древесной золы. Этот метод не требует специальных средств и позволяет быстро вернуть стеклу чистоту. Для работы понадобится обычная мочалка для посуды, немного золы и небольшое количество воды. Дождитесь полного остывания стекла, чтобы избежать повреждений. Слегка смочите мочалку водой. Окуните влажную поверхность в золу и аккуратно протрите загрязненные участки. Повторите процесс, если копоть не удаляется с первого раза. Протрите стекло чистой сухой тканью, удаляя остатки золы. Этот способ безопасен для стеклянной поверхности и не оставляет царапин, так как зола действует как мягкий абразив. Чтобы стекло дольше оставалось чистым, рекомендуется использовать хорошо просушенные дрова. Сырые или смолистые породы образуют больше копоти, ускоряя загрязнение. Также важно следить за правильной тягой в камине. Это уменьшит количество сажи, оседающей на стекле.